уважаемые мои подписчики и гости моих канала. Я вас приветствую в своем YouTube канале. Еще самое главное, я вам благодарен за то, что благодаря вам у нас стало 1000 подписчиков. Большое вам за это спасибо. Ну, даже сегодня уже получилось 1200 уже. За 200 подписчиков это для начинающих блогеров это очень хорошо. Сегодня я для вас готовлю национальное таджикское блюдо. Еще он называется любимое блюдо Амир Олимхона. Почему любимое блюдо Амир Олимхона? Вот когда совершалась революция в 1917 году, революция наши коммунисты организовали развал Российской империи, и Бухарское ханство тоже был состав Российской империи. И надо было расширять нашу революцию. Ну, пошла война в Бухаре, и наш Амир убежал в Афганистан. И он по пути зашел в мою деревню, где я родился, я вырос. Эта деревня называется Гисарская крепость. Там сидел наш гисарский бек. Это вот по нынешним, по российским меркам, губернатор. И Амир Олимхон там несколько дней там погостил, прежде чем проехать Амударья в сторону Афганистана. У меня был такой родственник, Ходиновой, Кадир Пекар. Я еще это был конца 70-х, начало 80-х, и он, когда к нам почаще гости приходил, он всегда рассказывал, как это он работал у бека гисарского пекарем, и он рассказывал, как встретили Амир Олимхона и что он любил. Оказывается, он любил жареным баранным мясо с ребром и печень с сердцем. И вот наши повара ему это блюдо готовили. Поэтому сейчас я для вас готовлю таджикское национальное блюдо, жареное мясо баранное с ребрышком и сердце с печенью, с луком. Покороче, любимое блюдо Амир Олимхона. Вот чтобы приготовить данный продукт, нам необходимо курдючный жир, ребро баранины с мясом, вот сердце баранина и печень баранина. И лук нам надо. Почему Амир Олимхон любит баранье мясо с печенью, сердцем? Это гисар. Потому что это самый знаменитый гисарский баран. Это у нас там в Гисаре выращивали, там появился. Поэтому он любит такое баранье мясо. Итак, готовим наши таджикские блюда. Любимое блюдо Амир Олимхона. Начинаем резать баранье ребро. Маулнати баранье ребро начинаем резать. Я буду начинать резать сердце. Сердце баранины. Мы, короче, их заранее помыли и заранее мы его это посолили. Мавлахон резит бараний курдюк. Мы его сейчас будем растапливать и добавляем сюда хлопковое масло на перемешку 50 на 50. Вот на это будем жарить наше мясо. Наше мясо, да. Вот мы тоже почистили, порезали наше сердце. Вот, пожалуйста.
это блюдо уже, можно сказать, что история. И как ели наши предки. Ведь это самый такой наши мясо. А сейчас мы начинаем резать печень. Вот печень взяли вот так, молдахон. Взяли вот так. И вот так начали его резать. Вот такой кусками надо резать. Вот. Да, ну вот. Вот. Баранины, печень, сердце, мясо очень полезно для здоровья. Даже доказали наши ученые. Вред от него нету ничего. От этого мяса. Все, сейчас будем резать бараний курдук вот такой способом. Все, это идет туда. Вот это у нас, товарищи, поставим вот сюда. Все, мы все продукты готовили для нашего блюда. Порезали мясо, осталось резать лук. Все, сейчас лучок порезем. И лук даст нашим блюдам дополнительный вкус. Мы газ подожгли, наконец наш казан, добавляем бараний курдюк. Мы его будем растопить, чтобы получилось курдючный джин, масло. Все наше масло, бараний жир растопился. Это у нас получилось, вот это называется джаза таджикский. Можно его посолить, с лучком можно поесть. Посолили мы его. Это такой вкуснятина. Сейчас попробуем с лучком. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Слов нету. Отмечаем хлопковое масло. Все. Все, хватит. Добавляем мясо баранины с ребром баранины. Добавляем сердце баранины.
Добавляем курью. Уважаемые подписчики, наше мясо посолено, и еще чуть-чуть добавляем соль. И потом еще на соль попробуем. Уважаемые подписчики, добавляем печень. Его надо почаще, надо перемешать, чтобы равномерно и одинаковым цветом жарились наши блюда. Добавляем лук. Уважаемые подписчики, наши блюда готово. Все, сейчас отключаем газ. И сейчас он пойдет в наши блюда. Видите, какой красивый получается. Такой цвет. На вкус попробуем. Сейчас мы чуть-чуть лук порежем с этой кинзой. Все, начинаем. Вот какой ароматный получилось любимое блюдо нашего покойного Амир Олимхона. Говорят, покойный был очень хороший человек, мудрый был такой. Он учился в России, в Российской империи. У него был по российским меткам тогда генерал-майор чин, звание у него было. Все, уважаемые подписчики, все наши блюда вот так должны выглядеть. Сейчас пойдем пробовать на вкус и на качество. Уважаемые подписчики и гости моего YouTube канала, как видите, у нас наши блюда готово. То, что я вам говорил, это любимое блюдо Амир Олимхона, но это фактически не доказано, потому что я много читал всяких исторические документы, и то, что он ел, это факт не доказано, но это слышал.
то, что он любил от того человека, от моего родственника, который его обслуживал. Поэтому сейчас мы, зато я знаю, что мы таджики, весь таджикистанцы, там таджики, узбеки, которые там живут в Таджикистане, остальные нации, очень любят это мясо, это блюдо, то есть, очень мы любим. Его мы готовим везде, каждый день. Может быть, пошел от нашего амира, это, то, что он любил, и начали мы любить это блюдо. Сейчас мы его снимем на пробу. Вот сейчас возьмем нашего вот ребро взяли, вот возьмем бараньи курдюка. Слушай, у нас мы так его пожарили хорошо. Вот это, по-моему, вот это у нас печень берем. И сердце надо найти. Видите, мы так хорошо его пожарили, его не определяешь, где сердце. Вот это печень. Где сердце? Сердце вроде много было. Это печень. Тоже печень. Вот нашли наконец сердце. Вот сейчас будем пробовать. Начнем от сердца. Мы его долго искали. Ну-ка. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Очень вкусно. На соль, отлично на соль. Ну, я когда солю, вам показал 2 раза. Ну, потом еще за кадром мы еще солим его. Это у нас вот это печень, по-моему, да, печень. Мягкий, отличный. Курдюк попробуем. И ребро. Такой мягкий. Уважаемые подписчики и мои гости в канале. Получилось очень вкусно, очень приятно. Готовьте дома. Тут ничего сложного. Если дома нету курдючного жира, можно без него жарить. Если нет хлопкового масла, любое масло подойдет. Поэтому, ну, желательно возьмите парное мясо, замороженное не пойдет. Парное есть парное мясо. Сейчас в любом городе, вот у нас в центральном рынке, везде продается это мясо свежее парное, и вот частных там мясников. Поэтому счастья, удачи, любви вам, не болейте, уважайте, любите друг друга. Обязательно подпишитесь на моем канале, ставьте лайк. Но если не понравилось, тоже можете ставить такой дизлайк. Удачи, пока-пока. За вас будем чай пить, зеленый.